пытается тронуться. Да. Давай, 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 давай. Сзади, сзади, сейчас, сейчас. Давай, пускай едет. Давай, давай, давай. Давай, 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 газпол, газпол. Все, газуй, газуй, газуй. Колян, блядь. Я здесь. Езжай! Опа, стоять сейчас. Блять, сука. А что, так можно было? Ща, Колян. Блять. Хуясь.
Стой, погоди, нам. Ща. Да ну нахуй, стропа твоя, блядь. Раз, два, три. Так. Опа. Все, садись. Все, газ, пол. На бревно попал? А? На бревно? Ага. Его надо назад Да. толкать. Так. Блять, лягушка нахуй. Слезай с него, скинь на это, на нейтралку. Опа, так, еще. Опа. Включи первую включи. Давай.
Классная тропа. Бля, снял Да что за хуйня? Нахуй. Да ёбаный ты хуй. Знаешь, и вот так вот. Нет, вот здесь вот.
Заебал. Не, нормально, езжай просто. Газуй, газуй. Повлей газ. Ну я Не перед бревном. Нет, вот, есть. Там Я, бля, на ровном месте не могу повернуть. Бля, Нет. корягаюсь какой-то. Нормально, коряги-то поцарапает. Не надо перед, тебе надо вот как раз разгон взять перед этим. Все, газ пол, все, газ пол. Оу, блядь.
Куда дальше? Прямо. Блять, помогай толкать нахуй. Заебал, блядь, рука. Лучше не ехать, мне кажется, здесь глубоко. Колян, тебе теперь нужно вот... Просто вторую включил и в пол жми и проскочишь. Давай, газ в пол, в пол. Давай, давай. Давай. Давай, нахуй, давай. Вот здесь нужно резко газу, там глубоко будет. Да, давай газу. Опа. И беги вместе с ним. Вот. Все, и дальше здесь проедешь.